глядачів програми вектор економіки. сучасні технології не просто роблять наше життя більш комфортним. Інноваційні ідеї вчених можуть стати, Поштовхом для розвитку цілих галузей економіки легендарна Кремнієва долина США стала першою ластівкою такої вдалої співпраці науки та бізнесу. Сучасні електронні технології з'явилися та почали поширюватися у світі саме завдяки співпраці, вчених Стенфордського університету та підприємств, які спеціалізуються на випуску високотехнологічної продукції. Зараз майже кожний потужний університет світу має свій технопарк, робота якого спрямована не тільки на наукові дослідження, а й на їх реальне впровадження у життя тобто промислове виробництво, що у свою чергу сприяє підйому економіки країни. В Україні також є такі технопарки. Із промисловими виробництвами наші вчені також співпрацюють. А ось економічного ефекту у масштабах країни від їх співпраці ми не бачимо. У Донецьку на базі технічного університету технопарк Унітех діє з 2000 року. У нас ця ідея, в общем-то, зароділась накануні нового тисячоліття, Ну, все мінялось, почали підходить кінцу ті дев'яностої години. начали думать о дальнейшем развитии. Ну и вот как одно из направлений развития рассматривалось создание технопарка при университете. В 1999 году началась практическая реализация этой идеи. Ну, прорабатывались разные варианты. К сожалению, скажем, ну, те максимальные варианты, на которые мы рассчитывали, их в силу разных причин реализовать не удалось. Но с 2000 года, вот с рубежа тысячелетия у нас работает технопарк и при нашем университете, который за прошедшее время почти 15 лет успел сделать и много чего полезного. И свою функцию как технопарк он все-таки выполнял и продолжает выполнять. Надо сказать, что в Украине движение технопарка, в общем-то, не получило должного развития, точнее, оно получило не в традиционном понимании это развитие. У нас появились большие технопарки, их буквально несколько, под, которые, под каждый из которых принимался буквально отдельный закон. А, собственно, исходная идея технопарков при ведущих технических университетах, она в должной степени была не поддержана, не понята, но тем не менее. Ведущие университеты, такие как наш Донецкий национальный технический университет, такой как КПИ, на наприклад, Національний технічний університет України. А вони в своєму складі технопарки примерно з цього времени іміють. В Національному технічному університеті з недавніх пор функціонує ще і науковий парк. Е всі вони призвані виконувати ту роль, е, яку вообще, говоря, виконують во всём мире. Головне завдання технопарків це трансфер інновацій з університету у промисловість. Здається, все так просто і вдалих прикладів вистачає, але це тільки на перший погляд. Українські технопарки створювалися з дещо іншою метою, відверто кажучи, банальною. Це спроба залучити, хоч якісь додаткові гроші до університету в умовах, коли державне фінансування зменшувалося з року у рік. З 90-х років централізоване фінансування практично прівраті прикратілася все, що ми зараз, скажімо, в науці маємо, науки в масі своєї – це все-таки конкретні нужди конкретних підприємств, ну, скажем, технопарк государственного финансирования не видел вообще. То есть технопарк это, скажем, такая еще форма выживания. Ну, собственно, она родилась как форма выживания, так? хотя вообще в нормальной ситуации это должна быть форма развития, да? интенсивного развития. Ну, вы понимаете, между выживанием и развитием есть определенная дистанция. В некоторых случаях, в некоторые периоды можно было действительно говорить о том, что технопарк являлся источником развития. Прикладом такой співпраці может быть впровадження систем вибродиагностики на предприятиях региона возможности диагностики – это осуществлять входной контроль, например, подшипников качения. То есть, по сути дела, до, вход... до применения этих методов заказчик в нашем предприятии покупает подшипники равносильно, как кота в мешке. Какой код – непонятно. Поэтому, в принципе, организация вот участков входного контроля на основе станков для входного контроля подшипников, то, в принципе, позволяет сразу еще до установки этих подшипников на оборудование отсечь брак полностью. И, соответственно, можно рекламации предъявить поставщикам, можно, в принципе, выбрать настоящего поставщика, который, в принципе, качественную продукцию поставляет, а не брак китайский и тому подобное. Вот один из показательных примеров. То же самое касается, что организация входных участков контроля для электродвигателей, для других комплектующих. Нового тут нічого немає. У розробку цих технологій зробили вагомий внесок ще радянські вчені. В частности, в принципе, приборы для вибродиагностики разрабатывались и в нашем университете, там на нашей кафедре, если быть более точным. даже не только на нашей кафедре, на двух кафедрах разрабатывались эти методы. Но в силу того, что все-таки тогда не было технопарка, и если бы он в то время существовал, вполне возможно, мы бы и продолжали бы их производство, но, к сожалению, не было тогда условий, и время было тяжелое, и, в принципе, эти разработки остались ну, на уровне опытных образцов. Те, кто производит сейчас приборы и, в принципе, являются лидерами законодательной моды, они, в принципе, шли к этому статусу там, 20 с лишним лет. То есть, и теперь, чтобы их догнать и перегнать, это нужно достаточно много капиталовложений, потому что... Сложних теперь догнать. Зараз вчені технічного університету на промислових підприємствах адаптують нове обладнання та розробляють методичні рекомендації щодо його використання. Техніка здебільшого імпортна, хоча вітчизняні прилади не гірші. Много учень. скажем так, не очень хороших схем, по которым это оборудование попадает к нам, когда можно, в принципе, взять наше оборудование, которое испытано и проверено в наших условиях, но предпочтение отдается зарубежному оборудованию, не всегда качественному, но зато с какими-то взаимовыгодными интересами. Поэтому, в принципе, сталкивались с такими ситуациями, когда это оборудование приходилось, по сути дела, там, доводить до ума уже в наших условиях. Наша задача научить специалистов каждого промышленного предприятия, чтобы они в принципе владели этими вопросами сами и могли в принципе решать задачи на своем предприятии самостоятельно. Ну, опираясь, конечно, на тот учебно-методический материал, который мы можем им предоставить. За сприяние технопарку выходит також сила низконауковых выданий. У нас, например, в Донецке не хватало, учитывая все-таки большой машиностроительный сектор, специальных изданий инновационных, которые бы поддерживали как раз инновационные процессовой промышленности. У нас начал издаваться журнал «Металлургические процессы и оборудование», который на сегодня пользуется большим спросом и в Украине, и в России, и уже и в Беларуси. Вообще говоря, уникальный журнал такого рода, так, который появился в первую очередь благодаря поддержке технопарка. Сегодня его издателем является НТУ, совместно с технопарком. Вот и он, как русскоязычное издание, вообще говоря, признан уже как официальное научное издание и в России, причем в России даже раньше, чем в и в Украине, так и считается одним из наиболее авторитетных изданий такого рода. Але ж, это не главная мета технопарков. Такую деятельность можно здійснювати и в рамках работы университета. Если мы по технопаркам будем понимать какое-то взаимодействие с какими-то другими университетами, предпринимательскими структурами, вот, с, ну, скажем так скромной эффективностью по мировым меркам, то хорошо, мы будем считать, что у нас технопарки есть вообще в Украине, не работают. Таких технопарков много, потому что у нас больше, да, не больше половины, 99% университетов имеют соответствующие научные договоры, совместных научных разработках, они их проводят, можем сказать, что у нас этих технопарков просто тьма. Возникает вопрос, если у нас их много, какова эффективность? Где же научный прорыв? Где же инновационная экономика. Если технопарки есть, а инновационной экономики нет, значит, ну, наверное, это не те технопарки. Это в основном такие названия красивые. Вот. Если же мы говорим о понятии технопарка американском, европейском, то это крупный, прежде всего, консорциум, который объединяет в тесной связке научный центр и бизнес-структуры. Прежде всего, при какой-то поддержке государства, в разных странах она по-разному. Но это прежде всего консорциум науки и инновационного бизнеса. Если у нас в стране инновационного бизнеса нет, то где у нас соответствующий технопарк? Когда у нас, собственно, тот бизнес, который существует, использует технологии. Давно разработанные, давно известные, преимущества физически и морально устаревшие. И единственное, что иногда делает, несколько модернизирует свое производство. Когда мы говорим о технопарке, мы должны видеть создание новых производств. Сколько создано вокруг какого-то технопарка новых фирм. Вокруг западных технопарков американских всегда создаются новые фирмы, которые выводят на рынок новые продукты, зачастую создают новых рынок. В Украине. Хоть одну фирму. Кто-нибудь может мне назвать? Да никто не назовет. Так что ж перешкоджає украинским технопаркам, таким, как Unitec, развиваться настолько же успешно, как и подобным структурам в Европе або США? Сегодня ситуация какая? Например, если какой-то университет принимает решение развить свою научную базу на базе этого университета есть возможность запустить технопарк, то здесь мы сталкиваемся с целым рядом абсолютно трудно решаемых проблем. А именно, любая сделка на уровне университета, любая возможность со стороны кафедр преподавателей заключать соответствующую коммерческую научную тематику, наталкивается на сложности в налоговым администрированием, наталкивается на сложности, что за каждый шаг, какой делает ученый, какой делает кафедра, университет, нужно отчитываться перед всевозможными вышестоящими и параллельными органами. Финансовой инспекции, различного рода управления и так далее и тому подобное. Соответственно, если человек сталкивается с проблемой, вот какой-то возьмем конкретного доцента или профессора, у него есть какие-то светлые идеи. Он мог бы под эти идеи привлечь соответствующего инвестора, чтобы эти идеи разработать, в том числе зарубежного. И когда он сталкивается, что ему надо, чтобы это сделать, заполнить кучу макулатуры, которая ни на что не влияет, которая является просто якорем, тянущим на дно. Вот, заполнить кучу этой макулатуры, заполнить различного рода отчетность, различного рода планы. И когда даже этот вопрос решается, то вопрос финансирования упирается в том, что все соответствующие операции должны проходить через государственные структуры, государственное казначейство, их должна контролировать там, финансовая инспекция, еще целый ряд органов. И простой, вот тот человек, который прежде всего создатель нового инновационного продукта, создатель творческой идеи, он от всего этого отказывается, потому что он смотрит Даже не на весь цей об'єм, який треба перелаплатять груду різної макулатури, різних аччутів. Он смотрить тільки на начало цього процесу, руки опускаються. Проблема полягає ще й у тому, що у держави немає чіткого плану розвитку економіки, який би спирався на інноваційні технології. І тут, мабуть, полягає найбільша проблема, як говорив філософ Сенека, для судна, що не знає, куди пливти, попутного вітру не буде. Необходима была бы какая-то государственная программа, которая, к сожалению, за все время, в отличие от той же России, у нас таки не появилась, содействие именно университетским технопаркам. Вот, скажем, европейские проекты мы участвовали по содействию технопаркам, в России мы наблюдали. В Украине, к сожалению, для, посодействия университетским технопаркам, ну, кроме иногда очень серьезных разговоров, реальных дел практически не было. Такая государственная помощь, она обычно в всех инновационных разработках является крайне необходимой государство должно запускать вот эти вот самые инновационные процессы, оно должно создавать точки роста новых технологий, новых идей. Соответственно, государство, если думает о своих перспективах на 30-50 лет вперед, то оно должно четко понимать, что это прежде всего интеллектуальный труд, это прежде всего интеллектуальный капитал. И время рассматривается как главный экономический ресурс. Соответственно, если интеллектуальный труд, интеллектуальный капитал — главный фактор производства, государство это понимает, то она в эти ресурсы делает свои собственные инвестиции, так как это будущее страны. Соответственно, она делает соответствующие заказы на соответствующие научные работы, но не так, как это происходит сегодня. И сегодня государство делает, и вчера делает, и позавчера. Деньги определенно выделяются, пусть небольшие, но не выделяются. Но под что они выделяются? они выделяются под, ну, как бы это так сказать, понящие, систему тотального хаоса. Что я имею в виду? Я имею в виду, что если мы говорим о рациональной экономической системе, если мы говорим о целенаправленном...